Позвольте, у меня будет достаточно долгий рассказ, потому что я должен ввести в эту тему. Она сложная, тем более, что администрация президента очень не хочет, чтобы о ней рассказывалась. Поэтому надо быть предельно четкими. Сегодня англоязычная газета киевская, Киев Пост, вышла редакционная статья под названием "Анищенко Гейт». То есть, ну, Watergate, после которого президент Никсон должен был уйти в отставку. А От это вот Онищенко Гейт. Начнем с того, кто такой, я уверен, что наша аудитория и вообще не все зрители знают, кто такой народный депутат Александр Онищенко. 47-річний народний депутат і мільйонер Олександр Онищенко заробив свої статки на видобутку та продажу природного газу. Володіє головним конкурсом краси Міс Україна, зустрічається з відомими моделями та спортсменками. Обожнює галасливі вечірки, на які запрошує світових знаменитостей: Періс Хілтон, Жан Клода Вандама, Сильвестра Сталоне, Джейсона Стетхема та Дольфа Лундгрена. Захоплюється кінним спортом. Створив національну збірну з конкуру. 2012 року виступав на Олімпіаді у Лондоні, але до фіналу. Надійшов у вересні через переслідування в Україні був змушений продати 40 чистокровних скакунів. Національне антикорупційне бюро України звинувачує Онищенка у махінаціях із газом, які завдали державі 3 мільярди гривень збитків. 5 липня Верховна Рада позбавила його депутатської недоторканності, не чекаючи арешту, Онищенко втік з України до Лондона і попросив у влади Великої Британії політичного притулку. Називає справу проти себе сфабрикованою та політично мотивованою. Это один аспект. Значит, человек очень успешный, очень богатый, всегда близкий к власти, пришел в парламент с партией регионов в 2014 году, теоретически не должен был баллотироваться в парламент, потому что он не провел в Украине больше, чем 240 дней, по-моему. Да, и такие люди не допускаются до выборов. Но он сказал, что он готовил сборную Украины на Олимпиаду и не мог находиться в стране. Ну, это, конечно, не аргумент, но и пришлось ему заплатить 6 миллионов долларов для того, чтобы все же получить право баллотироваться в депутаты. Но это все еще цветочки. 30 ноября внезапно в интервью интернет-изданию украинскому страна UA он рассказал о миллионах долларов, которые президент Петр Порошенко якобы тратит на покупку голосов в парламенте. Он утверждает, что участвовал в этих схемах и передавал, лично передавал. Я не понимаю, вот как такой успешный человек ходит с сумками с долларами. Ну, неважно, это как бы вопрос другой. А один депутатский голос, сказал он в стране ЮА, стоит от 20 до 100 тысяч долларов. Голосование за отставку главы Службы безопасности Украины Валентина Наливайченко обошлось президенту 2,5 миллиона долларов. А назначение генерального прокурора Виктора Шокина 3 миллиона долларов. 2 декабря уже британская газета The Independent, ссылаясь, естественно, на рассказ Александра Онищенко, вот как раз он рассказал им, что он заплатил 600 миллионов долларов за возможность баллотироваться на одном 6, извините, 6 миллионов долларов. Из них 1 миллион долларов он передавал высокопоставленному чиновнику лично. Это были наличные. Он не привел в рассказе Independent, кто этот человек. Сегодня, уже разговаривая с газетой Викиев Пост, он назвал этого человека. Это Игорь Кононенко, заместитель главы фракции, блока Петра Порошенко. Все эти обвинения администрация отрицает. 7 декабря в официальном комментарии для Радиостанции Свобода сказано, что Онищенко все выдумал и политизирует свое уголовное дело, чтобы избежать наказания в Украине. А сегодня, два часа назад, на телеканале News One Игорь Кононенко заявил, что, действует, что Онищенко действует в интересах Кремля. Мені дуже важко коментувати звинувачення Онищенко, тому що людина, яка звинувачується в мільярдних зловживаннях у нас в країні, і є справа, яка відкрита НАБУ, депутат-втікач, який втік від відповідальності, депутат, який зараз, по моїй інформації, знаходиться в Росії і має вже російський паспорт. І займається звинуваченнями, які не мають під собою ні, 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 ніяких підстав і не приводить жодних доказів. Це просто скажімо так, збудження ефіру. Єдине, що е, мене в даній ситуації бентежить, чому це публікує сторона ЮА, ватний сайт, який фінансується Кліменка, так, так само міністром тикачом, колишнім керівником е, доходів і зборів, автором е, концепції е, малювання ПДВ у нас в країні, яка з мільярдними оборотами. Мені зрозуміло, але чому це передруковує українська правда, яку я дуже поважаю за її, за її позицію ще з часів Гонгадзе? Чесно кажучи, мене це бентежить і не дуже зрозуміло. Я не хочу вірити, що таке поважне видання, як Українська Правда, приймає участь у реалізації російського КДБшного сценарія, який зараз пробують реалізувати наші вороги. Сам Александр Онищенко должен был выступить у нас сегодня в прямом эфире, но отказался. Честно говоря, не знаю почему, но это тоже не столь важно. Он сам отрицает, что у него российское гражданство. Но возвращаясь к украинской правде на секунду, потом вернемся еще раз к Онищенко. Значит, мы сегодня узнали, что есть такая юридическая компания Аткинс Томпсон, Томпсонс, в Томпсон, простите, в Лондоне. Она была нанята президентом, его командой, блоком Петра Порошенко. И даже, я, насколько я вижу, это надо проверить, они даже защищают интересы украинского правительства. То есть они защищают Украину от Александра Онищенко. И они направили письма, якобы. Ну, они даже это подтверждают, что они направили письма. В европейские издания, особенно в Англии, и также газете The Times, которая готовит публикацию на тему Онищенко, чтобы они никоим образом этого не делали, потому что это клевета, и они обратятся в суд. Да? Только единственное, они немножко забыли посмотреть на законодательство Англии. Там, если информация важная для общественности, это уже закон 2014 года. Если это важно для страны, для общественности, и это должен знать любой человек страны, за это никогда журналист не привлекается к ответственности. Но это угрожающий тон этого юридического, этого юридического предприятия. Письма были разосланы в разные издания. В том числе такое предупреждение получила украинская правда. То есть не публикуйте, не говорите, не рассказывайте. Но а мы считаем, что это важно, чтобы общество знало, что делать. Так вот, 2 декабря на телеканале 112 Александр Онищенко вспоминает один эпизод. Я вам хочу рассказать одну историю по голосованию генерального прокурора, когда меня попросили пообщаться с тем же господином Лешко. Мы с ним пообщались, я сказал, «Э, Олег, а сколько ты хочешь э, за то, чтобы ваша фракция проголосовала Лешко? Так. Лешко говорит, я хочу 10 миллионов. Да». Ну, когда, против, когда проголосовали по За генерального прокурора набрав, як как бы, ну, необходиме колись голосів. Я не пам'ятаю, як Лешко спохватився і побіжав до трибуни, як він був недоволен, що це все без нього. Я можу відповісти на, на це мовчати, Хто у нас е, покупає, е... хто продає, хто не продається, і так далі. Е, дякую, що Олександр. Да. Ти... Було такое, ні? Скажіть. Так, да, да, звичайно, було. Більше того, я про це, якщо ти забув, зробив да. публічну заяву. Коли я вийшов у кулари Верховної Ради, тільки не 10 мільйонів ти мені пропонував, а 50 мільйонів. Доларів. І я вийшов публічно про це повідомив журналістам і повідомив з парламентської трибуни. Дуже легко взяти всі ці мої виступи. Одразу після того, коли Оніщенко за дорученням від адміністрації президента підійшов до мене і пробував купити наших депутатів. Ми публічно зробили про це заяву. І ви можете переконатися, що ми не голосували ні за генерального прокурора, ні за всі інші корупційні справи. Це було... на телеканале украинском 112. После этого Александр Онищенко участвовал в программе на телеканале Россия 1. Я согласен, это телеканал агрессора. Я согласен, что это, конечно, и пропаганда в том числе. Но с другой стороны, есть факты, и их надо знать. Мы, когда у нас были проблемы с налоговой... С разрешением моим на работу и когда звонили люди из российских средств массовой информации, даже либеральных людей, которых я очень уважаю и понимаю, что они храбрые, мы не давали никаких комментариев в Россию, понимая, что это будет использовано в целях пропаганды. Анищенко решил пойти в прямой эфир российского телевидения, но это на его совести. Но вот что он сказал там одна из крупнейших компаний, того же Рената Ахметов, да, на Была подвергнута там со стороны Генеральной прокуратуры арестом. То есть вот это она целый год находилась под арестом. То есть люди там, ну там арестованы были все скважины, арестованы счета. То есть рассказывали там чуть ли не до убийства были. Все это время Порошенко пытался договориться с Сумма, которую предлагал Ахметов за Порошенко, порядка 130 миллионов долларов. Ему это не подходило, то есть он хотел порядка 200. Вот этот торг шел порядка где-то года. И через год, смотрите, после того, как все это свершилось, ему э, все восстанавливают, то есть фирма становится снова белой и пушистой и продолжает дальше работать. Точно такая же ситуация, смотрите, с компаниями Злочевского, газовыми компаниями. То есть свидетелем тоже переговора между Злочевским и Порошенко э, был я, Компания «Буризма» – та же самая история. Аресты, наезды, расплата с Порошенко и постепенно компания, то есть… Порошенко на сегодняшний момент использует только Генеральную прокуратуру Избу для наездов, для вот этих крупнейших компаний, для получения просто своей, можно сказать, вот этой жадности и выгоды. Вот его бизнес заключается в том, что он пол -пол выгребает вот эти огромные суммы э, с крупных бизнесменов. Ну, Которые используют в дальнейшем на то, чтобы проплачивать эти политические вопросы в том же парламенте и укрепление своей власти. В... 2 декабря в газете Зеркало недели вышла статья главного редактора Юлии Мостовой. Юля Мостовая пишет: Во всем этом фестивале купание в грязи Онищенко принимает принимал самое активное участие. И слушать его обвинения, произносимые с достоинством белого рыцаря, лично мне мерзко. Однако какую бы брезгливость не вызывал источник информации, его обвинения в адрес президента должны быть тщательным образом изучены, сопоставлены и реальными, с реальными событиями и оценены по закону. Я думаю, мы все присоединимся к этим, к этим словам. Поэтому вот это такая история, которая уже называется Онищенко-гейт. Анатолий.